друзья, любители и почитатели нашей домашней, теплой, уютной телепередачи «Встреча у камина». Здравствуйте! И здравствуйте, дорогие наши гости! Анна Александровна Дерябина, заслуженный работник культуры, Виктор Дерябин и Андрей Смагин, известный каждому из нас музыкант. Вот такое трио сегодня присутствует на нашей телепередаче. И слово Анне Александровне. Здравствуйте. Вот действительно, чем больше музыки, трио, квартеты, дуэты, тем лучше живется на свете. И опять же, если вспомнить вот эту ситуацию, которая нас очень затронула сильно, вот я, конечно, ее пережила с музыкой, не просто веселилась, а если что-то печальное или грустное, или что-то не получалось у кого-то, ну, во-первых, много мы помогали, тоже, слава Богу. А вечером я садилась и играла, теперь еще мне играет внук, мы поем, и вы знаете, вот, ну, уходит стресс, и все. Он сразу с музыкой уходит. Недавно вот я смотрела передачу с психологом, Марина Лобанова, да. Ну вот со мной, я не психолог, но со мной все это происходит в жизни. Плохо я играю, плохо я пою, плохо я начинаю приглашать Андрея Михайловича. Если сама не справляюсь, то с Андреем Михайловичем у нас все получается. Я имею в виду музыканты, рыбак рыбака, музыкант музыканта всегда успокоит, и всегда, конечно, музыка. И мне хочется прежде всего сегодня в такую жару спеть песню. Ну, во-первых, там будет присутствовать снег, это уже хорошо. Ну, а во-вторых, психологически она очень, песня поднимает дух и успокаивает. И песня эта называется «Снеговик». И вот сейчас, если где-то в лесу мне уже внук может сыграть, ну, в лес ты не принесешь синтезатор, пианино. Вот, и вот как хорошо, что Виктор у Андрея Михайловича научился, он теперь может мне везде подыграть, и в горах, и в лесу, и в степях тоже. Поэтому хочется для вас, дорогие телезрители, друзья, вот немножко исполнить эту песню. Пусть у тебя в который день ненастье, а я твержу, беда невелика. Скатаю я в комки твои несчастья и для тебя слеплю снеговика. Скатаю я в комки твои несчастья и для тебя слеплю снеговика. В большой комок скатаю я большие беды. Пусть снеговик осанисто стоит, в комок поменьше наши непобеды, а голову скатаю из обид. В комок поменьше наши непобеды, а голову скатаю из обид. Он получился милый и смешной, весь ровненький и кругленький, как мячик. Какой был грустный снег, а он не плачет и только машет веточкой рукой. Какой был грустный снег, а он не плачет и только машет веточкой рукой. Пусть у тебя в который день, в который месяц ненастье, а я твержу, беда невелика.
невелика, скатаю я в комки твои несчастья и для тебя слеплю снеговика. Скатаю я в комки твои несчастья, эх, и для тебя слеплю снеговика. Скатаю я в комки твои несчастья и для тебя слеплю снеговика. И пусть все будет хорошо. Анна Александровна, как будто заранее вот эти снеговички приползли сегодня к нам на передачу, знали, что вы будете петь о них. Но мы вас все равно не отпустим, пока вот вы таким ансамблем. Вам там надо гастролировать уже так вот. Уже можно гастролировать, да. Что-то еще не исполните. Вот что хотите, сидите, думаете. Мы исполним. А вообще вот насчет снеговика, вот помимо, когда стрессы, конечно, я много играю. У нас, слава богу, замечательной музыки очень много. Баловать, хочу тебя сегодня баловать, радовать. И вот начинаю себя радовать музыкой. Сейчас меня уже начинает радовать музыкой мой внук Виктор. Он тоже потихонечку начинает сочинять. Ну, конечно, сразу все не получается. Он радует меня своей игрой. Он уже учит маленьких детей тоже играть. И это здорово. А вот зимой, ну вот когда внук в школе, и вот что-то случается, вы знаете, я выхожу и начинаю лепить снеговика. Вот просто катать снег, лепить, стараться, чтобы... И тоже все уходит. Всегда надо искать себе занятия. И делать, работать. Вот это и Марина говорила, Лобанова, и Андрей Михайлович, и я тоже говорю, надо работать. Другого способа снимать стрессы, и пережить ситуацию, не поддаваться вот, ну я, конечно, это слово депрессия, она вот как-то, не знаю, она не казачья. Я вот просто представляю, да, вот ситуация казачка, да, и вдруг депрессия. Что-то как не вписывается. Давай. Цыганочка сейчас. Вот он, выход от стрессовой ситуации. Мне кажется, лучше, чем такая музыка. Да, мы только что уехали от этой ситуации в Башкирию и... Конечно. И все, автобусами. И в такие минуты нам надо объединяться. Это однозначно. У нас в Орске очень объединился народ. Эх, все пройдет, и печаль, и радость, а любовь не проходит, нет. Чуть-чуть вам любви, дорогие зрители, музыки, радости, у вас все получится. Ну и сейчас, дорогие друзья, Татьяна Александровна, я вот сегодня утром, как всегда, гуляла около Урала. Сейчас трава там, вот мы горюем, да, а трава там просто вот мне уже по шею. Я иду, и вот это вот осока, насыщенные, настолько насыщенные краски, и я уже думаю, прям вот думаю, может быть, косить начать? Косили мы вчера, сегодня с 3 мешками приехали. Я такую траву, конечно, не видела никогда такой высоты. И вот у меня собаки гуляют, их даже не видно, они где-то в траве, а у меня только голова. И, конечно, тополиный пух. Это так красиво, так замечательно. Хотя сейчас в наш век у многих аллергия, но и хочется вспомнить старую замечательную песню «Тополя». И сейчас у меня девочки в группе «Поющие ангелы», мы с ними
поем старые песни, потому что не должны же они забываться. Так они полюбились молодежи, девчатам, мальчишкам. Я даже не ожидала. Тополя, тополя, в город мой влюбленные, на пути деревца, деревца зеленые, беспокойной весной вы шумите листвой, и не спится вам вместе со мной. Тополя, тополя, беспокойной весной вы шумите листвой. Тополя, тополя, и не спится вам вместе со мной. Вот такие замечательные песни, они, конечно, тоже помогают. Поэтому, дорогие друзья, давайте будем с вами работать и давать себе И общаться. маленькую толику отдыха, да. А отдыхаем мы только тогда, когда мы общаемся по-хорошему, посидим, попоем. Душу, говорят, отведем. Хорошее слово. Отвести душу. Представляете, отвели душу. Вообще про душу очень много говорят. Вот как говорят, сыграй что-нибудь, чтобы душа развернулась, вернулась. И мы тоже отведем душу. Душе очень много надо уделять внимания своей и стараться душу радовать. Помоги себе сам. Помоги тоже себе говорят. сам, тоже Познай замечательно. себя, говорят, и ты познаешь Бога. Правильно? Да. Познакомься со своей душой. Все это вот истины не нами сказаны. У меня сейчас задача, вот просто задача, чтобы молодежь, чтобы вот мои внуки, ваши внуки, дорогие друзья, тоже сумели переживать какие-то стрессовые ситуации, тоже могли помогать себе. А для этого надо просто передавать им свой опыт. И за дня в день, с утра до вечера. Вот почему я очень благодарна Андрею Михайловичу. Он приезжает с Кувандыка, а это не близко. Это 120 километров, Да. он сюда едет, да по городу, для того, чтобы провести несколько уроков с моими учениками, для того, чтобы что-то новое им сказать. И вот они начинают тоже потихонечку играть. Сначала подыгрывать, потом играть. Ну а как же, после нас-то кто сыграет? Вот Андрей Михайлович сказал, ну может мы остались, вот и все, после нас. Нет, а после нас не потоп. Мы сами должны работать над тем, чтобы после нас что-то осталось. Вот гитара так и будут делать. Дети, я надеюсь, так и будут струны перебирать. Вот ведь тебе гитара почему нравится? Мне нравится, как она красиво звучит. То есть можно собраться с друзьями и вместе поиграть. Понятно. Ну, а у нас истекло время нашей телепередачи. И мы, дорогие друзья, бесконечно благодарны, что вы нашли время. Вы приехали. Да еще не просто так, а с вашими знаменитыми новоорскими плюшками, которые Анна Александровна готовит сама и снова будет на уральской кухне рассказывать их рецепт. Так что правильно, как Андрей сейчас нас поддержал, музыкой и словами из песни. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И на этой ноте мы заканчиваем очередную телепередачу «Встречи у камина». До свидания. Молодежь, собирайтесь в парках, пойте, играйте. До встречи.